повернули на Волжский. Ну, я, собственно говоря, про другое. Немного движение здесь поменьше. Я хотел... Вот смотрите, обратите внимание на стекло. Да, вот я сейчас чищу. Все, вот они остановились, щетки. Смотрите, разводы, да, какие на стекле. Ребят, ну, вот на самом деле для такой машины щетки можно, ну, нужно даже сделать посерьезнее. Там понятно, что там через некоторое время все высыхает, но представьте, идет поток, когда остаются разводы, вцепляешься в руль, смотришь в эту щелочку, ну, щетки все-таки, обратите внимание на поставщика, как-то не очень комфортно с такими щетками.